птица зря стучит в твое окно. В комнате дым и выпито вино, остывшие звезды в твоих руках. Все могло быть иначе, но сложилось так. Но я не видел, когда это случилось с тобой. Твои первые крылья над вечерней водой. Я лишь жадно внимал яду твоих слов. Ты был немного сноб и немного святой. И вот ты здесь, галантен, нелюдим. Сегодня пьешь вино, завтра анальгин, резонно считая, что время молчать пришло, и ты откусил язык. Теперь я ухожу с твоего крыла, хотя мой фонарь бьет всего на 2 шага, хотя мои деревья не проросли, но я слишком долго держался за тебя. Чекай свою монету, кури коноплю во вчерашнюю газету, заворачивай змею. Мы выпили друг друга без остатка до дна, и как незаслуженный орден в твоих руках замерзла звезда.